Я на самом в главном месте, там, где подписывается директор департамента, написал ординат восьмой. Вы видели, какое было молчание. А я? Я просто махнул рукой... Сказал. Никаких знаков колодничества. Не вышел. Я прямо пошел. В директорскую квартиру. Его не было дома. Там был только лакей. Лакей. Хотел меня не впустить. Меня. Я ему такое сказал. Да Чёрт с этим лакеем. Я пошёл после этого прямо в уборную. Там! Бежала. Бежала, говорю, бежала. Сидела перед зеркалом. Она <свят> сидела перед зеркалом. чуть-чуть вскочила, ступила от меня. Я однако же не сказал, что я испанский король. Я только сказал, что счастье я ожидаю такое, что она даже от такого не могла себе представить. Несмотря на происки врагов, будем вместе. Я не знал, что сказать, и я ушел. только теперь понял, что такое женщина. Давно никто до сих пор не знает. Что такое женщина? В кого она влюблена? В кого? А я это открыл. Я знаю. Женщина влюблена в черта. говорят, женщина, то, женщина, все. А я ему говорю, она влюблена только в черт. Только в черт. Вон, посмотрите, нижний ярус смотрит, наводит свой ларнет. Вы думаете, она смотрит на этого толстого со звездой? Совсем нет. Она смотрит к черту. На этого черта. Который Сидит у него. Во фраке. Mm. И манит другой. Вы думаете, она не выйдет за него замуж? Mm. Выйдет! Выйдет. выйдет. Mm. Эти чиновники, эти отцы, Которые все время кричат, потому что они патриоты. Лезут, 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 лезут. Всегда везде во все по, по двор. говорят они патриоты. То все. Нет. И хотят только деньги. Аренды, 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 аренды. Аренды. Мать. Отца Бога всех продадут. Лицемеры.